Всем привет! Это канал Слово Пацана. Меня зовут Рома. За камерой, как всегда, Дима. И этот выпуск – это продолжение истории про тайное восстановление Запорожца, его владельцу, дедушке, которому, внимание, 94 года. И соль этой истории в том, что дедушка, владелец, не знает, что его машина поехала восстанавливаться. Он думает, что мы забрали его на выставку. В прошлом выпуске была вся эта история, как мы пытались забрать машину, и в итоге у нас получилось. И сейчас мы не просто так стоим здесь на фоне вот этих двух автобусов. Эти автобусы играют существенную роль во всей этой движухе. Вот там вот ангар, вот там вот почему-то на корточках уже встал. Вот. Человек по имени Петр, но он уверенно попросил называть его Петровичем. Привет. Да, привет, Дим. Я Рома. Ой, Дима, привет, Рома. Значит, история в том, что Петрович, я все время, мне сложно это сказать, Петрович, когда ты Петр. Ну да. Петрович занимается восстановлением этой машины. И вот там вот в боксе стоит Запорожец, максимально разобранный, максимально... То есть это сейчас та стадия, когда пути назад уже нет. Это однозначно. Да, и это та стадия, когда, ну все, собственно говоря, ты сейчас нам покажешь разобранную машину, и дальше она будет доделываться уже до идеала. Сейчас вы будете удивлены. На самом деле не так все легко, но мы справимся с этим. Ну пойдем. Пойдемте. Короче говоря, эта история вообще уникальна тем, что восстановлением Запорожца занимается Петрович, который на самом деле занимается восстановлением больших старинных ретро-автобусов. В эти моменты я подхожу и не смотрю пока что. Но она еще не сделана, она еще совсем разобрана. Я вижу уже капот. Ну да, все. По сути, он разобран вообще до основания. Такой маленький, да? Мы сильно не лезем внутрь машины, то есть технически мы ее проверим, посмотрим, мы сделаем то, что дедушка просил, да? Да, технически. Ну там целый список. Списочек у него есть. Но совсем глубоко мы не лезем, потому что у нас важно это сроки, потому что эта машина все-таки ему нужна. Если залезть совсем глубоко, то это полгода заниматься им, это просто это не имеет так и смысла. есть. А по факту тут самое основное, чтобы дедушка сейчас летом уехал на дачу. Вот что он переживал. Мы просто не трогаем салон прям тотально, и мы не трогаем движок. У тебя все опечатано, да? Это закрытая дверь, потому что она без замка. Мы сейчас это оторвем. И я покажу, вот это единственные очаги ржавчины. Это все будет зачищено и обработано антикором. Обнаружено на Запорожце настолько бережное хранение было. То, что он был помятый, да. Что, мне кажется, он зимой или вообще он зимой не ездит. И не использовал его. Потому зимой что это реально здоровый, ездит. хороший автомобиль. Да. Найдено было всего лишь пару прогнивших отверстий. Все. Меня зовут Рома. Владимир, да, меня Дима. Владимир, ну вы занимаетесь этой машинкой, да, здесь? Вот сейчас вот почти на выходе на маляр. Если мелочевку подобьем, поры такой, тут сколы и отдадим на маляр. Ну скажи, дефектов-то немало было. Вся. Полностью. А где самое сложное? Давайте пройдемся, вы покажете. Дверь, да? Ни этих двух крыльев, ни дверей не было здесь. Угу. Здесь ни зазоров не было, дверь заходила под крыло, стойка ушла вовнутрь. Вот этой вот части вообще не было. Ее кто-то выбил и сверху нас поклевали и так и остались. Здесь сюда попало большое колесо от большой машины, от МАЗа. Оно отлетело и ударило дедушке в свое время та же в дверь. самая ситуация была. Мы вытягиваем максимум. Тут шпаклевки, оно кажется все белым-бело. На самом деле тут минимум. Даже меньше, чем в заводских Вот условиях. это все, что лишнее, вот это то, что синее, это просто волосяная. Ага.
просто разобран до основания фактически. Что будет делаться? Во-первых, машина вся перекрасится. Во-вторых, здесь поменяется вся оптика. В-третьих, она будет технически обслужена. В-четвертых, она будет обработана все днища и салон внутри антикором. Все навесные элементы будут заменены, если того потребуется, или отреставрированы. И все это будет оригинал. То есть никаких новоделов. Здесь, в принципе, кастом-то никакой не нужен. На Запорожец есть фактически все в доступе запчасти. Тут как бы внимание к деталям. Конечно, правильно. Но очень важно, вот когда мы говорим про внимание к деталям, есть некоторые моменты, которые нужно в этой машине оставить. Мы об этом говорили, и для зрителей я тоже скажу. Например, это не оригинальное боковое зеркало. Да, так и есть. Оно не хромированное, оно черное зеркало, но, возможно, оно и оригинальное, Ром. Мы Может, просто, да? да, просто дедушка к нему привык, и это обсудили Да. мы, что оно вот тут вот будет стоять на своем месте. Чтобы для него ничего в его возрасте нового не было. Конечно. Чтобы для него было привычно, что он посмотрел в зеркало заднего вида, оно то же самое. Это однозначно. Это то же самое, то есть он все видит, и ему все привычно. И с правой стороны у нас зеркало заводом не предусмотрено, да? Так, да. И у дедушки его тоже не было. Но ему оно и не надо. И не надо, да? У него не будет привычки в него смотреть. Он обычно в запорожцах смотрит в салонное зеркало и осматривает. Да, и видит да, он тузово маленький. тоже. Это тем, кто писал про копейку, что вот вы не поставили там зеркало с правой стороны бокового вида, оно заводом не предусмотрено, и у дедушки с копейкой его тоже не было, то есть для него оно непривычно. Поэтому и, собственно говоря, не стали делать. Зачем? Вот в таком вот удивительном, таком уникальном автобусном месте мы с вами оказались и делаем такую, знаете, довольно тоже особенную, удивительную, уникальную историю. Я уже не раз подчеркивал, что Авито поддерживает наш канал уже пару месяцев. И сейчас наши друзья оказались рядом в такое непростое для канала время. Мы же со своей стороны очень стараемся сделать так, чтобы наши ролики были яркими, особенными, эмоциональными, и чтобы истории были такими же. А как много продавцов на Авито, которые уже давно продают товары, стараются делать это внимательно, ответственно для своих покупателей. Это нелегкий труд, но так здорово, когда он приносит свои плоды. Те, кто что-то купил, делятся своими впечатлениями, чтобы все знали, что продавец надежен и ему можно доверять. Только в июне мы купили массу всего. Когда обустраивали домик для Лидии Степановны, мы купили там много всего внутрь для его обустройства. Здесь, в этой истории, запчасти для машины тоже будут приобретаться. И на будущее мы сейчас смотрим, у нас еще истории впереди. Там мы тоже подыскиваем различные услуги. И всегда стараемся обращать внимание на тех, кто работает на свое имя. У кого много хороших отзывов и у кого высокий рейтинг. И у меня к вам очень маленькая просьба. Для тех, кто покупает на Авито, пожалуйста, напишите хороший отзыв тем, кто, знаете, проявляет к вам заботу, таким хорошим продавцам. Это поможет найти их другим людям, и нам, и вам, и вообще всем покупателям. Это очень важно. Когда мы искали, кто может заняться восстановлением Запорожца, как-то сразу так сложилось, Петрович занимается вот такими вот машинами. Помимо того, что он чинит вот эти вот все новые автобусы, он еще восстанавливает вместе со своей командой вот такие, это же старенькие, да, тоже? Это 76-й год, на 10 лет старше запорожца. Ага. Это ранний ЛиАЗ 677. А почему автобус тебе нравится? Современные автобусы чинить это уже настолько банально и просто. Там несколько мастерских в Москве этим занимается. А восстановлением автобусов оказалось, что мы одни. И началось все с того проекта, что я себе там по детству, как вспомнил, что у папы там в гараже катался на ЛАЗе, потому что у нас ЛиАЗов не было, и купил себе ЛАЗ за 200 тысяч рублей. И я его сразу разобрал, стал восстанавливать. Потом мне попадается другой ЛАЗ. Я его покупаю, и тот за 2 месяца восстанавливаю. А тот первый проект, пока у меня он должен был быть кастом, потому что я привык к современным автобусам. И я хотел с того ЛАЗа внедрить туда мерседесовский двигатель, мост, там, подвеску. И сделать с него, обличие старого автобуса с современным ходом. И, кстати, скажу тебе, что назвали его именем Рома. И у нас... Тебе приятно?
Очень. Дима есть? Кстати, Дима будет следующий. Спасибо, если будет. спасибо, я Однозначно. хотел бы. Это в честь вас, Дмитрий. Спасибо. Вот это вот в детстве прям, вот это я помню. Едешь где-то за городом, в Подмосковье. Смотрите, стоит кассовый аппарат того времени, стоят компостеры. Вот это я помню. Помнишь, Да, такие билетики да, в киосках да, продавали, которые Круги раскладные? Белые да. такие, да. Не, круги вот тут ставились, а там были такие, типа, как визитная карточка, гармошкой сложена. Ты покупал, Да, отрывал, да. и в каждом автобусе свой шрифт был, и вот так вот раз прокалывал. А еще самое любимое место, когда свободный автобус, все садились на то трехместное сиденье, чтобы смотреть в переднее окно, и как водитель рулит. Да. Вот это было самое виповое место. Да, вот именно точно. тут. Вы вспомнили, ребят? Да, А вот тут поручень. даже вот такие штуки для использованных билетов. Тут как бы тут ностальгия. Реально, я просто сейчас себя поймал мысль, что здесь мелочь за мелочью. Я впервые в жизни сейчас сяду за рулем автобуса. Тем более такого. Знаешь, что я сейчас, Дим, тебя на мысли поймал? Что я впервые в своей жизни сажусь за руль автобуса, и первый автобус, за который я поеду, это вот эта история. Вот красная кнопочка массы. Вот это? Нет, внизу. Ага. Вот, нажимаешь ее, Так. сейчас щелкнет. Так, все, отпускаешь. Теперь поверни ручку, чтобы закрыть двери. Или будем с открытыми дверями ездить? Давай закроем. Давай закроем. Вот там ручка такая есть. Туда, Вот да? туда, в конец ее двигай. Просто кайф. Все, да? Так. Я никогда двери в Вот автобусе... зажигание. Нет, вот это, да? Тормоз нужно нажимать? Не надо. Заводи. Переключил вперед и поехали. Вообще восторг просто. О, какой руль! А я по зеркалам ничего не вижу. Ну ладно. Здорово. Давай налево крути. Тут много надо крутить. Тяжело Тормози, так. тормози. Да, тормоз я помню, что есть Тормози, тормоз. тормози, Торможу. Мне нравится. Это ощущение непередаваемое вообще. Единственное, тормоз тут, конечно, такое, что я пытаюсь сейчас затормозить, чтобы вы понимали. Опля, на себя задний. По зеркалам плохо видно, сейчас постараюсь. Короче, в другую сторону. Да еще. Подожди. Ровно руль. Ровно. Ром, но ты лучше, чем я припарковался. Нормально. Я тебе говорю честно, прям как по линеечке, Ну, как в автопарке. я постарался специально, да, чтобы здесь все хорошо было, ровно. Я выровняю все их скоро, автобусы у тебя. Да. Пока дедушка думает, что его вот этот вот Запорожец находится на выставке, этот Запорожец на самом деле разобран вот до того вида, в котором вы увидите, пути назад совершенно нет. И чтобы не томить вас более, мы из этого сервиса, где на самом деле делают, чинят автобусы, и в том числе вот этот вот малышку Запорожец, перемещаемся в тот самый день, когда мы заберем уже эту машину, когда она будет полностью готова, отреставрирована, и в этот же день повезем вручать ее сюрпризом дедушке. Перемещаемся. Ну что ж, самое время показать вам, какой стала машина. Помните, какая она была? Смотрите, какая она стала. Петрович постарался на славу. Добавил еще сюда дополнительно свет, как вы видите. Крыло, да, вот это ты Не, сделал? ну это мы же сделали под ретро, да. Вот Ага. чуть-чуть тут дырку пластилином залепили, видишь? Да. Да. То есть машина стала такая, знаете, ну как бы
это нестандартная история. Она стала реально, как будто она старая. На самом деле здесь ржавчины нет, потому что это просто краска сверху. Да, это так. Есть американский стиль такой, знаешь? Да. Как ржавчину красить. Как называется? Я не знаю. Ну, он как-то называется, в общем, да, я знаю, о чем речь. Собственно говоря, вот эта машина сейчас поедет у нас к дедушке. Наверное, он очень удивится. Самое главное, да. Вот там она стоит, тачка. Да. Мы доверились Петровичу, и мы не видели машину, как она выглядит вообще. Последний раз мы видели то, что когда мы приезжали, все разобрано. Как она получилась, мы не знаем, что много все сделано, поэтому спокойно. Немножко мандражик-то есть такой небольшой. Ну да. Вот сейчас. Вот. Да ладно. Что там? Там темно. Я периферическим зрением вижу. Вот эти моменты, когда... Фух. Не, ну машина красотка. Просто красоточка. Такой цвет такой, да, прям глубокий. Да, да. Ром, скажите? Да. Прикол. Год 86-й. Да. Лиас. 86-й год. Машины одного цвета в один год выпустились. Понимаешь? Как будто с одной бочки краски. Вообще, мне кажется, что вот такого рода машины, они уходят уже все, да, то есть просто история уходит. И есть возможность немножко ее продлить. Кайф. У нас скоро приедет эвакуатор, мы погрузим и поедем. Мы в Москве, и сейчас я еду в одно место, чтобы показать вам наше новое детище. Вообще, это, знаете, такая моя личная история. История, которая, наверное, идет из детства. История про лень, про мотивацию, про отсутствие силы воли. Короче говоря, я за последнее время очень сильно понял, что я себя запустил. Запустил по спорту, по питанию, вообще по образу жизни. И, знаете, каждый раз вот себе говорю, ну все, значит, начинаю завтра. Послезавтра, вот еще недельку, еще, все, в следующем месяце, все, с понедельника точно берусь за себя и вообще начинаю. И так длится уже, наверное, ну так длится уже, короче, несколько лет уже, если честно. Я думаю, что вам это знакомо. И таким образом родилась мысль и идея. И мы запускаем наш онлайн-курс по спорту, по питанию, по мотивации. То есть курс от нас. Совместно с командой крутых очень тренеров, профессионалов, спортсменов, диетологов, потому что это спорт плюс питание будет. Ну и, конечно же, от нашего лица, потому что это делаем мы и делаем это максимально качественно, так как мы умеем. Для чего мы это делаем и почему? Во-первых, это возможность сделать хороший, полезный продукт для массы людей, для части вас, наших зрителей. Во-вторых, это возможность в том числе и себя пнуть и начать что-то делать, потому что, ну, для меня это будет все, типа, уже дальше отступать некуда. И в-третьих, тоже важно, это возможность поддержать нам наш канал в том же масштабе, в том же объеме, в котором мы сейчас это делаем. Поддержать наших героев, наши истории. Так что здесь, как-то, знаете, все складывается воедино, и получается такая картина. И интересно и важно, это не один курс, а это 3 разных курса для разных категорий. Отдельно для мужчин, чуть более интенсивный, отдельно для девушек, чуть менее интенсивный, со всякими, знаете, женскими особенностями. И еще отдельно для категории тех, кому 50 плюс лет, так условно мы назвали. Сейчас мы, то есть я, подъезжаю к месту и познакомлю вас с одним из наших тренеров. Разворачиваемся боком, отходим. Так, сейчас. Тут все действие. Опускаемся вниз, колено направлено в пол и подставляем ногу еще. Отводим назад, медленно вниз, четко по центру, на выдохе. Поднимаемся вверх, прижимаем ягодичную мышцу. Привет.
О, привет. Извини, я немножко тебя отвлек. Знакомьтесь, это Катя. Катя тренер категории девушки. Ты абсолютная чемпионка Санкт-Петербурга, Все верно. чемпионка России по фитнесу. Также я действующий спортсмен по бодибилдингу и фитнесу, являюсь членом сборной России и вице-чемпионкой России. Катя ведет курс для девушек. И как раз сейчас мы готовим, вот записываем для вас тренировки. Скажи, что касается, ведь курс рассчитан на месяц у нас. Для тех, кто вообще вне спорта, для тех, кто, себя запустил так же, как и я, и даже хуже. Вот этот вот плавный заход будет? Конечно, мы начинаем абсолютно с простых упражнений. У нас идет градация от простого к сложному. Мы начинаем с первой недели. Тренировки будут без инвентаря, без оборудования. Максимум понадобится пол-литровой бутылки с водой. И, соответственно, с каждой недели мы будем увеличивать нагрузку и интенсивность упражнений. То есть нужен только коврик будет, по сути, и все, да? Да, вообще ничего не нужно. Пространство 2 на 2 метра, бутылки с водой и хорошее настроение. Короче, все тренировки с весом своего тела, разная интенсивность, то выносливость, то кардио, то силовые, вот этот вот баланс, программа, которая написана тобой для вас, наших зрителей. И это будет у нас месяц, это будут тренировки разной степени интенсивности, твоя программа, для того, чтобы многие из вас пришли в форму и в тонус, да? И питание тоже будет, верно? Питание обязательно. Съемка идет? Съемка идет, но такая. Я ворвался, в общем, ворвался в процесс. Давай что-нибудь сделаем с тобой вместе. Хорошо, можно начать с наклонов. Давай. Делаем наклон вперед, таз отводим назад, Так. колени чуть согнуты, наклон корпуса до параллели с полом. Ага. Теперь встаем. У меня вот тут нормально, да, напрягается? Здесь, да, там и должно напрягаться. Супер. Теперь прогибаемся назад аккуратно. Ничего, что я в балахоне, не в спортивной форме. Нормально. Это мне что-то тяжеловато. У меня рентгеновское зрение, все Класс. вижу. Еще. И назад. Заключительный повтор. Вперед. Короче, у меня уже все болит, потому что я вообще, я не подготовлен. Еще. Еще? Назад. Вот так. И исходное положение. Спасибо, класс. Прикольно, я так не смогу. Катя – это один из наших тренеров для категории девушки. Будет еще категория, как я уже сказал, для мужчин и для тех, кому 50+. И что важно, в описании под этим роликом будет ссылка на вот этот самый наш онлайн-курс, который вот-вот уже стартует. Прямо сейчас для самых первых, это такой пресейл, такая препродажа, будет специальная цена. Поэтому, чтобы не откладывать вот эти вот завтра, послезавтра, через неделю в понедельник, прямо сейчас переходите по ссылке в описании, давайте вместе с нами тренируйтесь, питайтесь и приводите себя в тонус. А мы возвращаемся в наш основной сюжет. Ну что, наш Запорожец на эвакуаторе. Идет небольшой дождичек, поэтому, вероятно, там на месте Владимира мы его помоем. И сейчас на этой машине, на эвакуаторе ребята спецбуксира. Жалко, что они, кстати говоря, сами не смогли приехать. У них там какой-то экскаватор где-то затонул, и они поехали его выручать. Поэтому Вадиму и Мишу привет. Не знаю, выйдет ли у них про этот ролик на канале или нет. Я имею в виду про экскаватор. Но так или иначе, они участвуют в этой истории тоже. На их эвакуаторе Запорожец едет во Владимир. Подъехал уже Артем из клуба запорожцев Владимира, кстати говоря, тот самый зритель, который рассказал про дедушку. Подъезжает у нас эвакуатор вместе с машинкой. Привет. Привет. Дедушка не понимает, не знает ничего вообще, что происходит. Машину привезли с выставки, типа, для него.
ну, в таком же состоянии, в каком она и была. Вообще, знаете, вот так думается, даже под днищем, смотрите, вот машина снизу выглядит, как будто она новая. То есть настолько Петрович поработал, вложил сюда свои какие-то, знаете, даже не то что души, да, и там эмоции, силы, а он очень ответственно, вот мы уже оценили, очень ответственно отнесся к вот этому всему действию. Конечно, это супер круто. Вплоть до вот этих пипочек, которые сейчас уже не ставят никуда, а здесь у нас есть. То есть в мелочах все кроется, да, Дима сказал, вот эти пимпочки, потом вот всякие резиночки, он еще все это расскажет. Вот эти вот резиночки все заменены, сложно их было найти. В общем, я помогаю. Прям, знаешь, я прям волнуюсь, переживаю. Уже вот мандраж начинается. Это никогда не передать. Думается, ну, казалось бы, 1000 раз это проходили. Всегда вот это волнение. Когда что-то ответственное начнется, потому что, по сути, такая длинная, долгая история во многом ради вот этого момента, который сейчас будет. Мы хотим напомнить вам, какая была эта машина еще в прошлом выпуске, как она выглядела. Это 2,5 недели назад. Она была местами битая, местами чуть ржавая, местами была выцветшая оптика, ну то есть фары, навесные элементы были погнуты, помяты, колеса были такие уже несуразные, повидавшие виды, уже потерявшие даже форму, резина была лысая. То есть эта машина была, ну, такая познавшая жизнь и уже походившая. Задача была привести ее в состояние максимально близкое к заводу, не меняя некоторые моменты, чтобы дедушке все же было удобно, но максимально близкое к заводу. Раз, два, одно есть. Раз, два, три. Все, спрятаться. Алло, Анатолий Васильевич, я ребята приехали, подходите в гараж. сейчас иду. Хорошо, ждем. Здравствуйте. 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 С приездом. Спасибо. Благополучным. Спасибо. Один вопрос к вам. Да. Та цель, которую вы преследовали, я понял, вы выполнили сполна. Да. Так, Да. ко мне никаких претензий нет. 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 Ну хорошо. Ну, а потом мы сейчас будем договариваться о том, как тогда покрасить, вы хотели, что мы съездим да. с этим, с Артемом к мастеру, Да. все сделаем, и там уже Хорошо. на это надо денежки надо будет. Договорились, не переживайте. Не переживай, ну и хорошо, ну пойдем сюда. Можно только буквально минутку вашего внимания. Смотрите, есть Куда смотреть? на меня. Глаза ваши, знаешь. Анатолий Васильевич, очень важный момент. Ну, во-первых, мы на выставку вашу машину, честно говоря, все-таки не возили. Понял. Вот. Действительно, она нам нужна была, но чуть для других целей. Так, Мы о них вам сразу не стали говорить, сейчас вам скажем. Вашу машину мы ее привезли, она была в Москве, ну подойдите, посмотрите ее, и все. Примите, так скажем, ее. Можете прям приподнять чехол? может поднять ее? Да. Держу. С какой стороны? Вот с этой, да. Ваша машина. Так, сейчас. Давайте я вам помогу. Сниму я. Ой, умничка. Ой, золотые вы мои, ай, дорогие мне. Это ваша. Ой, что мне... Спасибо вам большое. Вот. Мы очень рады. Ой, как хорошо.
Обойти можешь посмотреть? Да, конечно, как вам удобно. Вы колес сменили? Все поменяли, что можно было. Все это время ваша машина была не на выставке. Все это время ей занимались мастера. Ой, нет. Это просто так. Просто так. Вам подарок. Да просто так. Ой, милый. Уважая ваш возраст, уважая вашу любовь к автомобилю, мы решили сделать вам такой сюрприз. Ой, такой сюрприз. Молодцы какие. Вот, а это с этим ничего не делали с этим? Внутри-то тоже Сделали? И не течет, значит? не течет. Вообще все делать. Сейчас мы вам более подробно расскажем, что с ней. Посмотрите на нее. Ой, милые. Узнаете свою машину? Не узнаю. Ой, вы эти поменяли, гляжу. И сзади эти поменяли. Все вообще, что можно, поменяли. Все, что можно было, оставили. Машина разбиралась полностью. Антикоррозийным покрыли со всех сторон. Теперь это ездить в Да, косолах. да, кресла вы имеете в виду? Да, конечно. Спасибо вам, милый дорогой. Но это не наша, на самом деле, заслуга. Золотцы мои, спасибо вам большое. Вы переживали Я это? никак не ожидал. А я... Мы хотели сделать вам сюрприз. Да. Мы постарались не менять все. То есть важно не просто новую машину вам подарить, Да. а именно вашу. Знакомьтесь, Ой, милый мой. Здравствуйте. это Вадим. Это вы худим. Вадим и еще вот основной Анатолий Васильевич. Петр. Вы тоже молодец, хорошо держитесь, Да, я вам самый скажу. смерти будете. Ну, как вы выдержали все это? Смотрите, как Ну, это слава богу, что вы здоровы. здорово. И вот этот конь ваш Да, еще на но я 36 не- лет не мы его узнал. сделали. Тут вообще- Так что до 130 вы должны тянуть, а потом еще раз сделаем. Да. Ну, в общем, по кузову вы поняли. Вот Здесь это, вот сделано. да, сделано. Фонари новые. Ну, поставили вам рамочки хромированные, ну, что для красоты. Тут также было замято Замято сделано. было там. Ну и по хрому у вас было по кругу, это благодаря Вадиму, он нам много дал хромированных вот этих линий, Да. И мы их поменяли. Ну, естественно, там вы просили, там регулировка дверей, все. Ой, видишь, как хорошо Да. закрывается. Но это у вас и так неплохо закрывалось. Та стала чуть-чуть. Отлично. Смотрите, еще вот такую мелочь у вас была оторвана, сейчас она тут Вы есть. здесь сделали. Да. А то у вас эта палка всегда тут болтала. Ну, понимаете. Вот ваши коврики вырезаны, видите? Ну их выбросить. Не, вы себе Но мы их сами решите. Да, мы ничего не выкидывали. Там новые вам постелили. Ну, Даже свечи новые на двигатель закрутили. И вот эти Новые всякие... свечи? Да, новые свечи у вас, все Да, как положено. хорошо. Зеркальце вам оставили родное, это ж- потому что вы его любите. Вы его так возите, что да ли? как угодно. Ну понятно, Вообще его вы надо, сами конечно. отрегулируете. Сиденья тут вот чуть-чуть были рваные, мы подклеили. Ой, молодцы. Ну, какие. единственное, сейчас ваши чехлы, которые были тут, мы их пока сняли, ребята, если что, вам их на место поставят. Тут новая запасочка у вас тут, как и все 4 колеса. Мало того, мы вам и ваши старые привезли, сделали. Карбюратор Вадим перебрал. Перебрал. Почистил, Свечки новые. поставили фильтр, потому что фильтра не было. Даже Поплавков- фильтр поставил. Да, в поплавковой камере был песок и не было эмульсионной трубки. Все же потерял ее же. Да, трамблер тоже почистили контакты, выставили зазор, все проверили, клапаны отрегулировали. Все, в принципе, в порядке. Масло новое залили. Да, масло тоже. Все, новое. машина Центрифугу полностью почистили. обслужена. Полностью обслужена. Ну, больше рассказывать нечего. Молодцы, все наделали. Ну, в общем, автомобиль готов ехать на дачу. Завели, поехали. Поехали.
Вы только представьте. А Анатолий Васильевич владеет своей машиной 36 лет. Он знает про нее вообще буквально все, мне кажется, лучше, чем конструктор он про нее знает. У него даже есть такой специальный бортовой журнал, такая большая тетрадь, куда он записывает все показания, что он с машиной делал, когда он менял масло, какой пробег и так далее. То есть он знает про нее буквально все. У таких хозяев особенно приятно покупать машину. На Авито как раз сделали фильтр, чтобы можно было просматривать предложения только от собственников. Смотрите, если выбрать так, то будут предложения от собственников и проверенных дилеров. А так будут предложения только от собственников. Попробуйте, это очень экономит время. А мы сейчас отправляемся, внимание, к супруге Анатолия Васильевича, чтобы показать ей вообще машину. Она же тоже знать не знает вообще про все это действие. Поэтому отправляемся к ней, и Анатолий Васильевич за рулем. Еле вышла. Ой, покрасили. Ну, парни, молодцы. Не узнать. Посмотрите поближе. Ну, как хорошо. Вы прям мастера. Это сколько лет ей возвратили? Сколько прибавили? Самое начало, к заводу. Ну, прям обновили. Да. Но она вам помогла хоть машину-то? А мы ее брали не для этого, А для чего? а для того, чтобы ее Обновить? сюрпризом. Серьезно? Да? Да. Да. А я думала, вы что-то с ней сделали. там Нет, она- выставка это просто мы немножко вас обманули, чуть-чуть. Но это такая ложь во спасение, нам пришлось. А в честь чего вы нам такую? В честь возраста, в честь просто так. Уважение. Уважение. Ой, спасибо. И потому что эту машину вы любите, она у вас Да, член семьи. Да, да. Ой, спасибо, парни, молодцы. Дай Бог вам здоровья. Мы очень надеемся, что эта история, эта машина добавит вам еще лет Да, да. к жизни. Ой, спасибо, спасибо. И что вы будете кататься, ездить. А нам страху наговорили. Куда вы отдали, для чего вы отдали? Это кто? Да там родственники. Ага. Вот. Вы ее и не увидите. Я говорю, да кому она нужна такая-то? А Ну, это теперь, вот что сделали. теперь родственники удивятся. Да, молодцы. Спасибо большое вам. О, Не закрывает. сиденья новые. Мальчишки, вы прямо золотили нас. Наклеечка наклеена на машину, теперь она официально идентифицирована. И такие наклейки можно заказать у нас по ссылке в описании в нашем магазине. На этой финальной ноте этого выпуска хочется выразить особенную благодарность всем людям, которые помогали, принимали участие в этой истории. Да, ой, помогали. Особенно хочется выделить ребят Мальчишки, Вадима и Петровича. да, молодцы. И у Петровича есть канал на Ютубе. Он там занимается автобусами, но в том числе целых 2 серии посвящено вот этой вот красотке. 2 серии, 2 выпуска прямо сейчас. Вот прямо сейчас вы можете перейти и посмотреть, уже 2 выпуска будет там, да? Да, конечно. Мы будем очень благодарны вам, нашим зрителям, если вы такие раз-то на этот канал, подпишитесь на него. Напишите слова благодарности Петровичу действительно за... Пусть подписывается. Конечно, У нас ну же пусть нет подписывается. И команде Вегабус. На этом выпуск завершен. И если вы знаете какие-то подобные истории, где есть пожилые люди, и у них есть машина, ретро-машины, которую они любят, особенно любят, напишите нам на почту в описании, там специальная почта для сотрудничества. Главное, чтобы они, как и нам здесь, куда, на какой ничего канал об поставить, этом чтобы не знали. Поняли? Можно вас попросить закрыть вот камеру рукой? А вот есть разница делать вот такую машину вот для души и там, допустим,
современные какие-то автомобили. Для меня это как молодость, как детство мое. Единственное. И тогда интересно, думаю, как люди делали. Я его не успел делать. Так вот сейчас меня вернула история обратно к тому, что я не успел сделать. Вот я его делаю.